канале, вы все это знаете. Смотрите, я иду на каяке, я приехал в центр. Сейчас вы увидите то, что находится под водой, в море и над землей. Начнем. Но это еще не тот пляж, я иду на другой. Пришли, и я уже говорил, мы сейчас снимем каяки, звук будет не идеальный, чтобы, выбирайте, либо не будет таких видео, либо плохой звук. Так что звук будет не очень, что в чехле будет. Ну и пока что, в общем, до воды я ничего говорить не буду. Правильно сказать. Когда будет вода, то говорить буду.